Щодня працівниками теплоенерго виконується титанічний об'єм праці. На ваших очах процес заміни металевих труб теплотраси задля комфортного життя жителів нашого міста, а особливо під час зимової пори року. Ми сьогодні знаходимося на вулиці 1 Мая в нашому родному місті Чорноморські, де відбувається капітальний ремонт теплової траси. обеспечивающий более 20 многоквартирных домов теплом. Эта теплотрасса пролежала, старая теплотрасса, пролежала в земле и отработала 37 лет. Износилась, трубопроводы износились, появились аварийные ситуации, течи. В прошлом году, в прошлом отопительном сезоне, если кто видел и помнит, знает, там у нас в конце э, этого участка теплотрассы был фонтанчик небольшой мы его быстро ликвидировали. А сегодня занимаемся заменой этой теплотрассы. Прокладываем трубы в пенополиуретановой изоляции. Раньше была изоляция шлаковата, изоляция, при которой очень большие теплопотери происходят из трубопроводов. А сегодня пенополиуретан – это современнейшая изоляция. Это дает экономию нам средств Можете себе представить, что на этом участке срок окупаемости, которого после замены его в пенополиутановой изоляции будет около 8 лет всего лишь, мы экономим порядка 200 тысяч гривен ежегодно за счет того, что у нас уменьшились теплопотери. Наши работники при помощи новой техники выполняют э, очистку тепловых камер от э, мусора и загрязненности. В прошлые годы, когда у нас не было такой машины, наши работники вынуждены были одевать рыбацкие сапоги и спускаться в теплую камеру, потому как там э, стоял слой грязи. Сейчас мы эту грязь вычищаем, очищаем, и туда можно будет нормально в ботинках опускаться и выполнять ремонтные работы которая будет необходима, возможно, в отопительный сезон или в межотопительный сезон. Здесь машина, которая может производить и лосос, называется, которая может производить взрыхление грязи в камере тепловой и ее удаление из этой камеры с вывозом дистанционно в другие места.